Так, может кто столкнется. Значит, такой вот скрип у меня с левой стороны. Вот где-то вот тут с левой стороны слышен скрип при повороте, при том, как я выкручиваю руль. Вот сейчас, если будет слышно. Выкручиваю руль в одну сторону и выкручиваю руль сейчас в другую сторону. Вот слышен такой характерный звук, как из-под такой скрип от резины, резина по металлу при выкручивании руля. Значит, сразу скажу, это проблемы с опорными подшипниками. Там есть резина, и у кого есть, значит, такой вот скрип справа с угла или слева, вы в салоне находитесь, и вы слышите, как там вот скрипит, как будто бы вот резина об металл трется. При выкручивании руля, когда вы поворачиваете на 90 градусов в поворот входите, либо разворачиваетесь, вот у вас где-то есть в этих местах, вот сверху вы слышите скрип. Проблема с опорными подшипниками. Потом они со временем, они у меня уже стучат. Вот. Это проблема с опорными подшипниками. Необходимо менять опорные подшипники. Из-за этого идет такой скрип. И получается еще даже по ровной поверхности, когда едете где-нибудь, какая-нибудь волна на дороге, вот, потом после скрипа, как у меня было, сначала появился скрип, тихо все было, а потом уже скрип появился, вместе со скрипом пошел стук. Еду по ровной поверхности, немножко волна, и пошел такой вот как стук. Тоже в этом месте наблюдается, вот слышно, как справа, где-то сверху, вот в салоне его слышно, справа сверху, вот слышно такой вот как стук. Это стучат опорные подшипники. Вот такой вот характер у них. Сначала скрип при поворотах, а потом они уже постукивают даже по ровной поверхности. Поэтому можно покупать опорники и ехать на СТО, либо самому их менять. Вот такой вот. Может, кому пригодится. Все, всем пока.